Ку-ку, мои дорогие, на связи Зоя Свет. Это наш влог обыкновенный из Кишинева. Поехали! Возможно, очень странное сравнение, но когда я держу деток, вот ко мне сейчас подруга приезжала с малышом 3 месяца, абсолютно все мне всегда говорят, что я так хорошо держу деток, так правильно их держу. У кого нет деток, просто скажи, вдруг вы не знали, деток нужно корректно держать. Так вот, я говорю, у меня 10 лет опыта, у меня вот чудо-юдо рыба-кит, с которым я навозилась, конечно. Держать его тоже нужно корректно. В целом вообще маленьких собак и собак, если вы поднимаете их на руки, их нужно правильно поднимать, потому что их очень легко можно травмировать. Только очень прошу вас, не задавайте мне вопросов про деток, хорошо? Когда будет актуально, я вам сама все расскажу. А то вот это вот, ну когда уже? Ну уже же это, уже старородящая. Господь. Переломала бы им всем шеи. Девочки, вы должны все делать тогда, когда сами чувствуете, когда сами желаете, а не когда вам навязано. Понятно? Если что, говорите, Зоя разрешила. Я только пришла после работы, поэтому сейчас я вас продезинфицирую. Всегда дезинфицирую телефон перекисью, когда прихожу домой. Не только передний экран, но и задний. После еще раз моем ручки. И давайте будем кушать, потому что я такая голодная. Если честно, сейчас в холодильнике не так много всего, но кто подписан на меня давно в Инстаграм, знает, что я очень много лет не ела рыбу и морепродукты. У меня на это были свои причины. На данный момент времени я еще не готова к всяким там морским гадам, да, но рыбу я стала есть. Не всю, но, ребята, я просто прусь вот от этой, как это сказать, имба. Я уже не знаю, который раз говорю это слово. В общем, я говорю, аж хочу это съесть. В общем, это очищенные сардины. Они есть в Пегасе, есть еще в магазине, который импортеры. Я не помню, как они называются. Густо Итальяно, по-моему, так называется. В общем, есть еще вот в такой... Вот эта чистая такая жестяная коробочка, это вот то, что очищенное, но без хребта и без кожуры. А есть сардины не очищенные. Они в такой же желтой упаковке, но сверху еще картон. В общем, ребят, это очень вкусно. Честно, мне больше ничего не надо. Мне нравится, что они не соленые, у них нет никаких-то там специфических вкусов. В общем, highly recommend. Я делаю себе тост, я зелень, огурчики, и вот это вот я съедаю. И это просто супер пушка-бомба. Но так как я себя, допустим, ограничиваю в жирах, они лишние не нужны, я просто... но они нам нужны, лишние нам не нужны. Я очень хорошо промакиваю от оливкового масла, хотя оливковое масло здесь топ, очень вкусное, и поэтому рекомендую, мне так они нравятся, просто топ. Еще знаете, что мне мама привезла? Ой, простите. Мне мама привезла, боже, какая тяжелая, целую коробку, здесь финики, я их еще не открывала, финики с Кипра. Всякие с начинками. Я очень хочу попробовать одни финики. У нас таких, конечно же, нет. Я их увидела в Инстаграме в одной шоколадье в Одессе. Я знаю, что их несложно делать, но я не хочу делать их сама. Я хочу прийти, купить, насладиться этим ритуалом, понимаете? А сама я могу себе испечь пирог. Боже, как их много, посмотрите. Она мне тут целую эту собрала. Боже, я хочу это съесть. В общем, здесь такой королевский финик. Они просто огромные, ребят. Посмотрите, какие. Я, если ем финики, то только такие королевские. Я еще люблю их обдать кипятком, почистить от кожуры. И они такие мягенькие, просто обожаю. Так вот, про те финики, которые я хочу попробовать. Значит, насколько я знаю, ребята их начиняют по типу как вот этой дубайской начинкой.
Там фисташка с катаифи, и все это в этом финике, и сверху все в молочном шоколаде. Мне кажется, отвал всего. Это должно быть очень вкусно. Знаешь, что еще делают? Допустим, просто берут фисташку перемолотую с рикоттой, тоже наполняют финик и тоже в молочном шоколаде. А еще знаю комбинацию, ну я знаю про вот эти вот все вариации, там с орешками такие, с халвой, с арахисовой пастой, со сливочным маслом, с солью, но мне это не интересно. Мне интересно именно то, что я хочу, понимаете? А я хочу катаифи с фисташковой пастой, финик и сверху молочный шоколад. Ну можно мне, пожалуйста? Я что так много прошу? Ладно, прежде чем мы будем пробовать финики, давайте пообедаем. А еще смотрите, какую красоту мне подарили. Это ветки магнолии белого цвета. Мне привезли их вчера вечером, и вот за ночь открылись цветочки. Я просто не могу налюбоваться. Я так хотела подобные ветки. Вообще я хотела их еще выше. Но мне пока смогли реализовать вот такую вот красоту. В целом мне очень приятно, потому что это было очень неожиданно. Вот такая вот красотень. Я говорю, приходите ко мне на пикник. Будем пить чай под цветущей магнолией. Мои хорошие, неожиданная вставка. Кто спрашивал про эти футболки? Потому что я знаю, что очень многие из вас пришли с YouTube и спрашивали про вот эту вот прелесть. Сегодня у нас... какой день недели, не помню. Но в моей Зое осталась одна такая белая футболочка и 2 синие. Поэтому вы можете написать в директ и уточнить наличие. Все. Ку-ку, мои дорогие, у нас новый день. Сегодня пятница. И в городе просто невероятная погода. Хоть и пасмурно, но, ребят, такое тепло ощущается. Так весной пахнет. Все цветет. Так красиво. Боже, я обожаю весну. И я каждую весну говорю о том, как сильно я ее люблю. Как преображается город. Балдеж. Я иду сейчас в кафе на встречу с подругой. Мы очень давно не виделись. Нормально не болтали. Она уже была гостьей на этом канале. Ее зовут Валерия. Когда-то она была моим педагогом по английскому. Но так случилось, что теперь она мой френд. Вот, поэтому идем с вами в кофейню. Здравствуйте. Только зашла домой после работы, была в шоуруме, и сегодня у меня была такая удивительная гостья. В том плане, что я, честно, иногда не понимаю, как люди попадают вообще в целом в мое пространство. И я в такие моменты теряюсь и не знаю, как себя вести. Зашла женщина, она в возрасте, и от нее очень сильно пахло сигаретами и кошачьей мочой. И она в целом была очень неопрятная, грязная одежда, грязные волосы. И она с порога стала говорить, можно что-то подешевле, давайте сделайте мне дешевле, что у вас за ценники. И ты в этот момент, хочется сказать, дорогая, закрой дверь с обратной стороны. И ты понимаешь, что ты я могу в целом себе такое позволить, но у меня еще есть почтение к возрасту и так далее. В общем, она, конечно, потом впоследствии немножечко расслабилась и уже была корректная. Но она такая, как вас там зовут? Понимаете, да? В общем, она расслабилась, стала более корректная, вежливая. Но я категорически не хотела даже, чтобы она что-то мерила. В итоге я сделала все, чтобы она ничего не покупала. И мы очень красиво распрощались. Но, честно, такое бывает, оно бывает редко.
Но в эти моменты главное, знаете, держать лицо и оставаться человеком, и при этом делать все, чтобы гость не нарушал твои границы и границы пространства. Вот, потому что я понимала, что если бы она примеряла эти вещи, этот запах бы точно был на вещах, и потом бы я вещь несла в химчистку, а оно мне надо, оно мне не надо. В общем, такие истории тоже бывают. Еще всем, кто сегодня приходил, помимо Американо, эспрессо, значит, капучино на любом молоке, которое они пожелают, либо чай. я предлагала куличик. Ну, точнее, не куличик, это был панеттон с черным шоколадом. Боже, девочки, мальчики, вот он был просто превосходный. Он был шикарный. Все, кто пробовали, говорили, откуда он. Он просто из Пегаса. Ну, как просто, в любом случае, я его выбрала. И он роскошный, просто роскошный. Было очень вкусно. Все, кто пробовали, все были в восторге. Как-то так. А все потому, что у нас на следующей неделе Пасха. Ну, точнее, для вас вы смотрите во вторник, на этой неделе уже Пасха. И я очень надеюсь, что на эту Пасху ко мне прилетят мои подруги из Барселоны. Одна из них уже здесь была в один из очень важных для меня дней, а другая здесь вообще никогда не была. Они обе не из Молдовы и уже очень-очень много лет проживают за границей, поэтому буду ждать их в гости. Очень надеюсь, что все сложится, и мы поедем на потрясающий пикник. Я не помню, рассказывала здесь я или нет, но на каждую Пасху уже несколько лет подряд есть ритуал. Мы завтракаем на природе, в лесу, с фарфором, с горячим кофе, с чаем, чаем. В общем, как пожелаете. Роскошно. Я прямо жду. Мои хорошие, на этой ноте я буду заканчивать наш с вами диалог. Пожалуйста, подписывайтесь на этот канал, если вы еще этого не сделали. Оставляйте лайки и рассказывайте, как вы будете встречать Пасху и встречаете ли вы ее, потому что я обожаю это время. В Кишиневе никого нет. Город, тишина, покой. И это просто одно удовольствие гулять по центру города. Все цветет, тепло. Пушка-бомба. Обожаю этот праздник хотя бы за то, что на улицах никого нет. Все, я пошла, целую, обнимаю, прекрасной жизни.